Команда СК «Регион» играет красный футбол, команда «Белые роты» футболки желтые. И судейская бригада Черепкова и Мамонов. И вот первая минута первого тайма, счет это 0-0. Один корпус за команду СК «Регион».
Первый гол Иркан.
Второй гол Петра. Лера Медведова, 17 номер. Королев 2-0. Третий полуэкран.
Ждем 3-0. Артур Федоренко, ответственная команда «Волгоград», 3-1. Илья танцует легион 4-1.
Автор завершення конкурсу «Дифузія 2». Первый конкурс. Илья Донской, 5-2.
хотя я передаю счет, и все становится. Андрей Викторович, Андрюх, за спину, поменяйтесь. Андрюха, забери. Ты переходи.
Артур Железменко, команда из 4. Первый пункт, да? Сзади бой! Деревенька Пельгетов, команда из 8-4. Андрей 8. Итак, из стороны регион 8-5, а на площадке совершается